Почему он так вертится? До парка культуры. До парка культуры. По 14 маршруту. До парка культуры. Закрываю двери. Следующая проспект Победы. Пробка начинается потихоньку, и поэтому стоим. Как там КТМ после ты едет. До парка культуры, будьте внимательны, до парка культуры, по 14 маршруту.
Закрываются двери, осторожно. До парка культуры. Будьте внимательны. До парка культуры по 14 маршруту. Закрывай дверь. Ставьте лайк и записывайтесь на мой канал. Всего доброго.